С добрым утром. Бежник, как всегда, уже в строю, в бою. Я вчера тут чуть-чуть сделал, то есть начался, ничего не снимал. Вот, пойдем посмотрим, что там наделано. Я уже признаю, как это все будет заканчиваться. И заканчивается еще тут, конечно, рано, но тем не менее. Видите, какие вот штуки-дрюки делают. За раз не перекрыть. За 2 раза. Ну, как все сложно. Огонь пролетает. Огонь замучается лететь. Сюда. Сюда. А здесь он как, это что? Где чаще не заделал? Вот сюда он летит. А, все в центр. Все это, короче, свелось все к центру. Вы понимаете, там, где пламя непосредственно близко проходит, оно с огнеупора. И огнеупор кончился, да? Кончается. Трэш. Я уже теперь, знаете, раньше я хотел, чтобы кирпича было больше, чтобы... Скажут меньше. Теперь хочу, чтобы уже меньше было. Хватит, хватит. Это как, знаете, помните, это да, сказка-то? Золотая антилопа. Хватит, хватит. Я не знаю, куда он девает кирпич на самом деле, куда-то его, походу, еще относит. Тихоря. Закапывать где-нибудь, я потом найду. Что-нибудь поделаю сегодня. Завтра я хочу вообще уехать. Никак не войти в этот, после ударного подружения, вообще не войти в ВВВ. А вот номерок, это по поводу пены. А у вас сколько баллончиков-то осталось? И какой объем? Все, леса состоялись. Уже совсем это как-то грандиозно становится. Уже леса, они в принципе-то выше моего роста. Чтобы вы понимали, что я не вру, я под них захожу. Лестница никуда. Сейчас должны приехать кольца, еще кирпич, еще смеси. Теперь не знаешь, ей выйти-то. Настоящий герой всегда идут в обход. Теперь только в обход и ходить. А вот и прибыл наш бум.
Паха, блин, куда будешь доставать? Туда и ставь. Можешь их туда все составить вдоль, так тык-тык-тык. Ребята, как вы понимаете, с септиком я определился, да? Это будет бетонный септик из бетонных колец. Никаких станций я уже делать не хочу. 2 стакана с заглушенным дном, чтобы ничего не мудрить. По 3 кольца будет. И одно кольцо выкопаю яму большую. Туда КамАЗ щебня. И кольцо наверх. И нахрен. И пускай это уходит миллиард лет. Но весна, блин, которая затопит все. Ну и хрен с ним. Подкачиваю я месяц-то уж с колец воду с первых. Невелика это. Чем я буду целый год, блин, качать и там насос. А если уж какие-то будут там неразложения, вдруг что-то накапливаться начнет, то также я туда компрессор водяной, воздушный чпахну. И буду кислород туда. И бактерии там тоже заживут себе. Спокойно сливать, мыть саноксом, блядь, этим унитазы и раковины, и не париться по поводу этих бактерий. Короче, никто из меня бабло качать не будет в этом плане. Вот он тут качает мышцы. И тазик забрал еще, смотрите, а. Я у него только нашел его, я думал, где мой тазичек, за который вставать надо. На ящике надо балансировать. Опять довольны, кирпича навезли, все, опять, да. Ладно, пойду поделаю пеноплекс, так ни хера здесь сегодня не сделал, так скоп накрутил. Да ты до него не допрыгнешь, что ему отходить-то, как будто долетишь до туда. Сейчас. Молодец. Я уже иду. Так же иди. То купаться, сами, блин. Давай, прыгай тоже, чего? Хотя бы